Ждал этого момента. Сидит, позирует. Смотри, качает его. Я так попугай делает. Нормально? Да, он флекс. Нормально. Фишка тебе, может, на волю хочешь? Не хочет. Ой. Я вспомнил, пожалуйста. Если он упадет. Он задом спускается. Вот здесь протячено. Ничего не дает сегодня. Не, ну на приколе. Кайфует. Зеленый. Ага. Красиво. А вон еще, да, вижу. Смотри, смотри, все 4 скоро.